Всем привет! Вы на канале Бумажные сюрпризы. И сегодня мы будем распаковывать бумажные сюрпризы. Пока у меня только 2 коллекции, но я постараюсь завтра сделать еще 3 коллекции сегодня. И, наверное, послезавтра или послезавтра выйдет еще одно видео. Вот. Я вам хочу сказать про новинку. Моя новиночка, которую я делала ее 2 дня. Да, я ее делала 2 дня. Смотрите, какая новинка у меня. Это приготовь. Вот этот пакет мы сразу откладываем, потому что тут что мы будем готовить, так что мы его сразу откладываем. Смотрите, какие пакетики у меня есть. У меня есть такой клубничка в шоколаде, хот-дог. Просто не знаю, почему захотела утку. Это Макдональдс, Патрик с едой. Вот такие, я тут макароны, крабовые палочки, салат, яйцо и как роллы. И капреза. Вот это наша не новинка. Тут у нас осталось всего 3 пакетика. Это не новинка. Давайте сейчас будем открывать. Достаем наш каталог. Вот он. И погнали открывать. Давайте первым мы начнем. Сначала давайте выбирать, а потом начнем в конце новинку. Начало это давайте. Выбираем. Давайте сегодня выберем. Давайте желтенький вот такой. Это пока выберем. И новинку. Это огурцы сразу можно убирать там. Тоже готовое блюдо. Давайте сегодня выберем какой. Давайте сегодня выберем клубничку. Вот так. Это убираем. Вот наш каталог. Тут уже почти много всего, много коллекций очень. Давайте сейчас наша коллекция. Я вам покажу. Вот патчи. Я взяла патчи от Лизы. Вот. И вторые патчи. Вот такая нам тогда попалась вчера. Вот такая. И вот такая. Погнали. Открываем. Я знаю, что видео очень будет короткое. Погнали открывать. Тут у меня где-то засечка потерялась. Я не знаю, где она. Так, и как нам открывать? Ну вот, я нашла какую-то тут засечку. Так, рвем. Сейчас я достану клей. Вот он. Ой. Вот клей. Открываем. Ну, как всегда. Чего нового? И нам попалось... Нам попались вот такие чипсы. Они очень крутые. Очень. Под номером 8. И 8 это очень редкая. И нам попалась редкая очень. Так. Клеим. Я забыла намазать этот... Ой, приклеить двухсторонний скотч. Поэтому у меня тут клеить будет. Клеим. Вот такая у нас, ой, прикольная получилась. Давайте дальше. Дальше у нас новиночка приготовь. Смотрите, у нас тут уже вот такая перфорация. Смотрите, как я украсила приготовь. Это пластыри скоро будут, кстати. Новенькая коллекция. Вот так я приготовь. Она вот так выглядит. Я сделала тут конфетку. И тут и 9 продуктов. Я сразу на одну скину, что удобнее будет. Посмотрите, давайте посмотрим, как перфорация работает. Вау, перфорация очень крутая. И нам попались помидорчики. Вот такие. По цифре 2. Они вот тут. Но мне кажется, с этого вы ничего не понимаете, что... Ну, потому что во многих блюдах есть помидоры. Так что, мне кажется, вы еще не поймете.
Не помню. Вот. Такая. А всем пока. Завтра выйдет новое видео.